И всем привет, с вами Фредди Жесткий, и сегодня мы играем в World of Tanks. Мой друг мне дал аккаунт на время, и сейчас я буду на нем играть. Так, я поеду на 34-ке, вы все видите его танки, и всем приятного просмотра. Я пока поставлю на паузу, потому что мы заходим в бой, чтобы вы долго не ждали. Итак, мы продолжаем съемку. Так, мы попали к шестеркам, ну мы и так шестерка. Ну, вдруг что. Минус в том, что мы попали не с тяжами. У нас тяжи нету. Так, меня кто-то пригласил во взвод, но я, к сожалению, не буду брать, потому что я не могу просто. Ладно, поехали, ребята. Я уже сейчас поеду. Значит, я, наверное, поеду вон туда. Так. Да, кстати, подписывайтесь на канал моего друга. Он очень хороший ютубер. Скоро мы снимем видос про Майнкрафт. Будет классно. Да, ставьте лайки на него канал, подписывайтесь к нему. Да, блин. Ну что вы ездите как угорелые. Так, дальше. Я не взял Т4 заявку. Не хочу я как-то. Едем. Так. Пока походу все тяжи на той стороне. Значит, фланг мы сдержим и прорвемся к базе. Это отлично. Ладно. Походу я единственная шестерка здесь. Так. Что ж такое-то? Подлагивает что-то у моего друга. Вот, ну да. У меня на компьютере как-то подлагивает. Нехорошо это. Ладно. Давайте-ка объедем немного. Аккуратненько. Так. Еще один фраг. Нехорошо это. Приходик контужен у меня. Аккуратненько. Так. Лечимся. Так. Аккуратно, ребят. Вы там будьте поаккуратнее. О, вон брат, который меня пробил. Не видно его. Что? Как так, а? Как я не пробил? Отлично. Первый фраг. Так. Вон тот, кто меня пробил. Так, ну ладно. Убили, так убили. Я хотел пробить. Не успею. Ну ладно. Так, мы едем уже к базе, подъезжаем. У них там тяжи уже подкатываются. Это нехорошо. Как же я не люблю этого КВ-2. Да что ж такое?
Что ж такое? Так, я уже близко тут. Тому, кто меня пробивал. А вот это вот нехорошо. С КВ-2 тяжело. Так. Так. КВ-2. Ай. Назад. Ну, назад же. Ну, едь назад. Ой. А. Есть идея. Ах. Живем еще, живем. Ах, нехорошо как. К сожалению, друзья мои, мы проиграли. Ну, как так, а? Ну ладно, ничего. В следующий раз выиграем. Итак, посмотрим результаты боя. Ну, поражение так поражение. Зато хорошо, неплохая медаль. Надежный боевой товарищ. Итак, нанес я 455 урона. Так. Ну, вы все сами видите. Ладно. Подписывайтесь на канал моего друга. Всем удачи. Всем пока. Пока.